Итого я еще должен 38 миллионов 40 тысяч йен. Пачита! Да знаю я, что рядом. Сейчас мигом его прикончим. Да вот я только на дух не переношу запаха дворняк. Мы с ребятами возжелали демоническую силу для себя. Ну а мне нужна только смерть. Я ж не миллионером каким-то стать хочу. Мне только и хочется, что самой обычной жизнью жить. Даже такая простая мечта не сбудется, что ли?